великая, седая, медведицею белою Сибирь, за камнем, за Уралом пропадая, звала, звала в серебряную ширь. Что в этой шире, где конец раздолью, а может быть и нет у ней конца. Но к ней тянулись за вольготной долью отчаянные русские сердца. И вот однажды сквозь туман и мрак к реке Тоболу подошел Ермак. В тот день Тобол ярился и шумел, кипели волны, молнии блистали. Покорена, а племя Ермака, Хабаров, Московитин все шло вперед, мол, довершим сполна. Уж больно был для русского завиден седой простор, огромный, как луна. И наш казак, нехоженный тропою, пугая зверя воинской трубою, дошел, дошел ветрами обуян. И вот великая Россия пред собою увидела Великий океан. Сыщи края, что и пышней, и чище, найди простор, где дремлет столько сил. О, лютый царь, сибирские землища, край каторги, смертей и горя превратил. Здесь были пугачевцы, декабристы, народовольцы были и большевики. Здесь Чернышевский на реке на Лене творения обдумывал свои. Здесь план восстания разработал Ленин, предвидя пролетарские бои. Отсюда с нами, вьюгой обуянной, в Россию шел он руководить боями.
звучная, полная жизнь. Ты мощно, Сибирь, отвечаешь на труд. Недаром по праву гордится отчизна. Поэмой лесов твоих, сказкою руд. По тигровым сопкам, по волчьим полянам, из тундры, из леса, из недр, из болот, навстречу великим ленинским планам Сибирь золотая встает!